Алло, здравствуйте. Я вчера звонил Алло. по поводу э, кассиора запрет грузовым транспортом. Алло. Да, слышно меня? Даже очень. Э, по поводу запрета грузовому, грузовому транспорту Алло. по кассиору. Да. Слушаю вопрос. Э, ну, э, ваш департамент нам э, на имя Вячеслава Геннадьевича отправил э, ответ, что внесен в проект плана поточного ремонта технических засобов вешение этих знаков да. есть запретных <laughs> и вот хотел выяснить когда их повесят когда это будет написано что вы в письме зачитывайте до конца пожалуйста на 2012 год правильно да да ну так видите вы же из контекста вырываете все зачитывайте пожалуйста до конца в 2012 году будет сделано я планирую предполагаю что это будет сделано ну максимум через месяц <laughs> Понятно. Будет предписание в дорсервис, чтобы они повесили, да? Да. Ну все, тогда нет вопросов. Спасибо. Да, читайте, если можно, там, документы вы ж, когда читаете, не, не, не выдергивайте. Так И... дело не в том, просто я начал выяснять в дорсервисе, они говорят, мы нам ничего не поступало. Я разговаривал с досевисом, угу. мы сами разговаривали. Угу. Я разговаривал с дорсервисом, все включено, э, не, ну, просто не увядочка получилась. Ясно. Ну ничего страшного. Главное, что это будет, это самое главное. Все, спасибо вам большое. Хорошо. До свидания.